Добрый вечер, уважаемые телезрители! Вновь на канале СЛОК ТВ «Спортивные новости». 19 апреля в спортивном комплексе здоровья стартовали соревнования среди воспитанников дошкольных образовательных учреждений городского округа по общей физической подготовке. Участие приняли 13 команд в составе 104 человек, среди которых первое место заняла команда детского сада номер 42 «Искорка», второе место детский сад номер 2 «Солнышко» и на третье стала командой 41-го детского сада «Радость». 19 апреля завершилось первенство городского округа по волейболу среди мужских команд. Результаты игр. Первое место – команда «Здоровье», второе место – «Форес» и на третьем месте – «Знаменка». В этот же день состоялся матч на Кубок Свердловской области по футболу среди команд «Форес Сухой Лог», и факел Богданович. Команда «Форес» победила со счетом 11-1. Также 21 апреля состоялась 16-я спартакиада среди сотрудников администрации муниципальных образований Свердловской области по Дарцу и шахматам. В спартакиаде приняли участие команды из городов Сухой Лок, Ирбит, Полевской, Лесной, а также городских округов Невьянск, Дирдярск и Слобода Туринская. В первенстве подарцу Сухоложская команда в составе четырех человек Валерия Неустроева, Набаты Хромовой, Виктора Мизинцева и Светланы Казанцевой заняла второе почетное место. В первенстве по шахматам Сухоложская команда стала серебряным призером в составе участников Владимира Проскорнина, Нашанбая Тарабекова и Алексея Михеева. 21 апреля завершилось первенство городского округа по настольному теннису. В результате упорной борьбы победителями и призерами стали среди старших и младших девушек первое место Ольга Жирова и Виктория Григорьева, второе место Анита Спирина и Анастасия Нарышкина и на третьем месте Екатерина Зуева и Кристина Балашова. Среди юношей первое место занял Александр Олешкович и Кирилл Затков, второе место Арсений Емельянов и Сергей Беляев и на третьем месте Михаил Вдовил и Павел Пономарев. Среди мужчин абсолютным победителем стал Эдуард Бондарь, серебряный призер Виктор Кижваткин и обладатель бронзовой медали Сергей Ранцев. 22 апреля в Сухом Лаго завершился седьмой межрегиональный турнир под хэквондо среди юношей и девушек. Сухоложские спортсмены под руководством тренеров Евгения Верховых, Татьяны Смольниковой и Эдуарда Абраменко завоевали на турнире 10 медалей. Серебряными призерами стали Никита Максимов и Артеш Нурадян. Обладателями бронзы Иван Трофимчук, Никита Рябцев, Даниил Санников, Вячеслав Измайлов, Никита Новиков, Илья Камаев – Павел Базулев и Матвей Русинов. В командном первенстве Сухоложская команда заняла четвертое место, уступив командам из Тавды, Первоуральска и Екатеринбурга. Тренерский состав и администрация спортивной школы выражают благодарность за финансовую помощь в организации проведения данного турнира индивидуальным предпринимателям Фаине Лешуковой, Вячеславу Коковину и Анне Неустроевой. На этом Пока все спортивные новости. Приятного вам вечера. До новых встреч в эфире.